Ребят, готовимся купаться. Купаемся сегодня 28 января 2020 год. Пойдем купаться в море. Сейчас будем готовиться, раздеваться. Ну, ребят, готовимся к купанию. Вот здесь у нас вода. Вода холодная. Ну, вода нормальная. Не, вода хорошая. Вода хорошая. Не, не холодная. Нормально, не холодная вода. Тут можно. А? Все, следующий кадр будет уже в воде. Хорошо. Вот, ребят, открыли сезон в 2020 году. Вода хорошая, можно нырять. До встречи.